여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 우리는 전 시간에 예수님께서 오른손이 범죄하면 끊어버리라 그 이야기를 계속해서 왔습니다. Мы продолжаем говорить о том, что на прошлой лекции говорили. Иисус сказал, что если правая рука соблазняет, отсеки ее. 눈이 범죄하면 눈을 빼버리고 Если глаз соблазняет тебя, то вырви глаз. 머리가 범죄하면 뇌를 깨버리고 Если голова соблазняет, это разбей голову. 이제 사실 우리가 너무 큰 죄인들이기 때문에 На самом деле мы очень большие грешники. 온몸이 죄에 감염되어 있기 때문에 그 뭘 하나 이렇게 해서 되어지는 건 아닙니다. Все наше тело заражено грехом, поэтому невозможно что-то исправить. 그래서 이제 성경이 이제 이야기하는 것이 뭐냐면은 Поэтому что нам говорит Библия? 우리에게 죄에 대한 이야기를 자세히 설명하고 있습니다. Библия очень подробно нам объясняет о грехе. 근데 자기가 죄를 해결하려고 하는 사람들 가운데서도 자기 죄를 얼마나 알고 있느냐에 따라 전혀 다릅니다. Но знаете, те люди, которые хотят решить вопрос греха, в зависимости, сколько они знают, какие у них грех, это меняется их отношение. 그냥 자기가 뭐 거짓말하고 남을 미워하고 단순한 죄가 있는 죄인이라고 생각한다면 Если люди думают, что они просто ненавидят, у них есть очень простые грехи, 그것만 고치면 되겠다고 생각하는 자기가 뭘 고치고 일을 하려고 합니다. тогда они сами будут пытаться что-то исправить, как-то немного поменять себя. 근데 정말 우리가 자기 죄를 위해서 어떻게 처리하려고 죄란지를 하다 보면은 점점 내 죄가 더 큰 뿌리가 보이는 거죠. Но если мы пытаемся не грешить, как-то делать добрые дела, тогда мы все глубже и глубже обнаруживаем наши корни 내 греховные. 속에 그런 죄들이 많이 막 뿌리가 쭉 보이면 То есть мы не хотим грешить, но видим наши корни греховные, 이걸 처리하고 저걸 처리하고 할 수가 없습니다. то мы понимаем, что вот это исправить не получится 우리 этим. 전 시간에 그 정말 표범에 관한 이야기를 했지만 На прошлой лекции мы говорили немного о пантере. 사실 그 표범 자체는 속에 잔인한 그 성품을 가지고 있는데 Понимаете, у пантеры изначально внутри был жестокий инстинкт. 이제 그 죽을 먹이가 부드러워 보인다고 실제 부드러워진 것처럼 보이는 속에 있는 그 잔인한 성품은 제거되지 않았어요. Да, может, внешне он казался мягким, хорошим, но внутри вот это, то, что было, не 그때 исчезло. 추장이 표범을 죽여야만 했다는 것입니다. И вождь должен был вынудить убить, 추장이 표범을 죽이지 못하고 но вождь не убил пантеру. 아이들이 생각대로 표범은 이제 죽만 먹으면 괜찮을 줄 알았어요. И как дети попросили, он думал, что если оставить живых и давать кашу, тогда будет все хорошо. 그 세 아이가 그 표범이나 죽임을 당한 거죠. И из-за этого 3 мальчика должны были погибнуть. 그는 표범을 너무 단순하게 생각했어요. Они очень просто подумали о пантере. 표범의 대대로 내려온 그 잔인한 성품들을 아이들은 몰랐습니다. Вот это жестокое качество, которое есть в пантере, которое передается от рода в род. 우리가 было у 정말 пантеры. 그 표범처럼 참 선한 일을 할 땐 선해 보이지만 Знаете, когда мы делаем добрые дела, мы кажемся добрыми. 우리 속에 악이 작용할 때 너무너무 무서운 인간이란 거죠. Но когда зло начинает у нас действовать, это мы очень страшными людьми 그래서 становимся. 성경은 우리 어떻게 죄를 사함 받는지 그 이야기를 하기 위하여 И Библия для того, чтобы описать, как Дух Божий действует у нас. 다윗이 그 우리 아내와 범죄한 그것을 통해 우리의 죄를 사는 방법들을 쭉 가르쳐 주고 있습니다. Через того, как Давид согрешил с женой Урии, рассказывает нам о грехе. 그래서 이제 다윗이 어떻게 우리아의 아내를 범한 죄를 사함 받습니까? Как Давид получил прощение грехов за то, что он согрешил вместе с женой Урии. 여러분 잘 아는 대로 하나님은 다윗이 범죄하는 과정부터 시작해 자세히 설명하라고. Господь Бог очень подробно начинает с того момента, как Давид начинал грешить. 내가 참 많은 사람들하고 범죄를 제사함 받는 이야기를 하다가 Знаете, когда я с многими людьми разговаривал о прощении грехов, 다윗의 이야기를 합니다. я говорю о Давиде. 근데 사람들이 내가 다윗이 어떻게 죄를 범한지 아세요? 하면 예, 잘하면 다 압니다 그 이야기를. Знаете, я спрашиваю, люди, вы знаете, как Давид согрешил? Все говорят, да, мы знаем, как Давид согрешил. 그 어떻게 죄를 사함 받아서 죄를 범했습니까? 물어보면 Я спрашиваю, а как он согрешил? 다윗이 뭐 우리 아내가 목욕하는 걸 데려다 가늠을 하고 임신하니 그다음에 남편을 뭐 이렇게 죽기 이야기를 합니다. И начинает рассказывать, вот Давид увидел, как жена Урии принимала ванну, взял ее, и потом она стала беременной, потом он убил ее мужа. 그 제가 질문합니다. Тогда я спрашиваю у них, 예, 아주 잘하셨습니다. о, вы 맞습니다. очень хорошо знаете, правильно. 그 하나 더 물어보고 싶어요. Это еще один вопрос. 다윗이 우리의 아내를 죄를 범하고 우리아를 죽였습니다. 아주 큰 죄를 범했어요. Да, Давид, он спал вместе с женой Урии, потом убил Урию, это большой грех.
근데 궁금한 것은 Но знаете, что интересно? 다윗이 어떻게 그 죄 사함 받은지 아십니까? А вы знаете, как Давид получил прощение грехов за этот 그 грех? 사람들은 너무너무 안타깝게 그건 잘 모르는 거예요. Но, к сожалению, люди этого не знают. 하나님께서 성경에 왜 다윗이 우리 아내와 죄를 범한 이야기를 기록했겠습니까? Как вы думаете, почему Бог написал, как Давид согрешил с женой 하나님 그 Урии? 이야기들을 통해서 다윗이 어떻게 그 죄를 범한 죄를 사함 받는 그걸 가르쳐 주기 위함이었습니다. Бог хотел через это показать нам, как Давид получил прощение грехов. 그래서 우리가 잘 이해하기 좋도록 다윗이 죄를 범하는 시작부터 차근차근 위해서 어떻게 죄를 사면 정확히 이야기하고 있어요. И чтобы нам было очень ясно, Господь вот с самого начала, как Давид согрешил, подробно начал показывать нам. 그런데 그걸 알면 너무너무 쉬운데 На самом деле, если мы узнаем, как он получил прощение грехов, это будет очень просто. 분명히 사람들 그 성경 읽습니다. Люди точно читают 그 Библию, 스토리를 잘 압니다. хорошо знают эту историю. 근데 그런 사람들께 내가 열이면 열 물어보면 Но если, например, 10 человек, если у всех 다윗이 спрашиваю, 어떻게 범죄한지 알아요? вы знаете, как Давид согрешил? 예, 잘 압니다. Все говорят, да, мы знаем. 이야기해 보세요. О, расскажите. 왜 잘 이야기합니다. И они очень хорошо рассказывают. 다윗 그 죄는 어떻게 용서받은지 알아요? А вы знаете, как Давид получил прощение грехов? 어떻게 용서받았지? О, интересно, как он получил прощение грехов? 모른다는 겁니다. Они не знают. 하나님이 우리의 아내와 범죄하는 그 과정 얘기해서 뭐 재미있게 하려고 성경에 그런 거 쓴 건 아닙니다. Давид, Господь Бог написал, как Давид согрешил не для того, чтобы нам было интересно читать 다윗이 Библию, 어떻게 죄를 사함받는 걸 자세히 설명하기 위해서 그렇게 했습니다. а для того, чтобы точно описать, как Давид получил прощение грехов, написал Бог это. 자, 여러분 다윗이 어떻게 죄를 범했습니까? Смотрите, как Давид согрешил. 다시 처음부터 한번 이야기해 봅시다. Давайте заново поговорим. 다윗이 저녁 때 침상에서 일어났습니다. Давид проснулся к вечеру 그리고 왕궁 지붕 위를 거닐었습니다. и шел по крыше царского 그래 дома. 그 지붕 아래 많은 사람들이 사는 집이 있는데 И потом там были многие дома вокруг. 저녁 때는 어떤 여자가 목욕을 하고 있었습니다. И одна девица принимала ванную. 근데 다윗이 그 여자 목욕이 너무 아름다워 보였다는 И когда Давид увидел ее, она казалась очень красивой. 그 여자 누군가 알아보니까 햇사람 우리아의 아내라고 했어요. И когда он узнал, кто он такой, оказалось, это жена Урии. 바세바라고 하는 여자였습니다. Ее звали Версавия. 이제 그 여자는 불결기를 지냈기 때문에 Да, поскольку уже был вечер, 이제 목욕을 했고 и она принимала ванную, 하니까 동침한 겁니다. и она спала с Давидом. 그래서 그 여자 자기가 잉태했다는 사실을 다윗에게 알립니다. Потом она сообщила Давиду о том, что она стала беременной. 다윗이 이제 그 잉태한 자기 다윗과 그 여자 관계를 이제 숨기기 위하여 Для того, чтобы скрыть эту связь между Давидом и 그 ей, 남편을 와서 데리고 와가지고 집에 아내와 같이 잠을 자도록 분위기를 만들었습니다. Давид позвал ее мужа с войны и сделал, чтобы он спал с ее женой. 그런데 그 남편은 아내와 잠을 자지 않았습니다. Но ее муж не захотел спать со своей женой. 다윗이 그 다음 날은 남편에게 술을 많이 마시게 합니다. На следующий день Давид сделал, чтобы он выпил алкоголь. 술을 많이 마시면 이성이 흐려지니까 Потому что тогда самоконтроль начинает стать 그래서 неясным. 자기도 술김에 가서 아내와 동침하기를 바랬습니다. Чтобы в смутном состоянии он пошел к жене и 그런데 спал с ней. 그는 술 취했지만 집으로 돌아가지 왕궁 한 구석에 잠을 잤습니다. Но хотя он был пьян, но он все равно спал во дворце. 세 번째 이제 다윗이 안 되니까 그 남편 우리아에게 편지를 써서 군대 장관 요압에게 줍니다. Тогда Давид написал письмо и дал Урии, что он передал Иаву. 그래서 이제 요압에게 편지 쓰기를 우리아를 적진 가운데 가서 죽게 만들라고 했습니다. И в этом письме было, чтобы Урию отправили в опасное место и убили его. 그리고 이제 그대로 요압은 다윗의 명령대로 우리아 적진소에 집어 죽게 만들었습니다. А по приказу Давида Иав убил Урию. 우리아가 죽었습니다. Урия погиб. 이것이 다윗이 범죄한 그 과정입니다. Это есть процесс, как Давид согрешил. 자, 여러분 성경을 읽어보면은 Если мы прочитаем Библию, 그 부분에 뭐라고 사무엘하 11장에 보면 나옵니다. об этом написано в 2 Царств, в 사무엘 11 главе. 11장에 참 그 이야기가 너무너무 이 부분에 우리에게 많은 걸 가르쳐주고 있습니다. 2 Царств, 11 глава, очень многому нас учит. 12장에서 이제 하나님은 다윗에게 선지자 나단을 보내죠. В 12 главе Господь Бог посылает пророка Нафана к Давиду. 이제 다윗을 책망하는 이야기가 나옵니다. И тут начинает упрекать Давида. 그래서 다윗을 책망하니까 Когда начали упрекать Давида, 12장 13절에 12 глава, 13 стих. 다윗이 나단에게 이르되 내가 여호와께 죄를 범하였노라 하매 나단이 다윗에게 대답하여 여호와께 당신의 죄를 사하셨으니 당신이 죽지 아니하려니와. И сказал Давид Нафану: согрешил я пред Господом, и сказал Нафан Давиду: и Господь снял с тебя грех твой, ты не умрешь.
자, 여기서 여러분 기억해야 할 사실 가운데 한 가지는 Что вы должны от этого места помнить? 다윗이 범죄하는 과정을 차근차근 쭉 기록을 했어요. Очень подробно, шаг за шагом описали, как Давид согрешил. 아마 여러분 보고 이야기할 다 이야기하겠지요. Я думаю, если я спрошу вас, чтобы вы пересказали, вы хорошо перескажете мне. 저녁 때 침상이 일어나서 왕궁 뜰을 거니다가 한 여자 목욕하는 걸 보고 쭉 이야기하겠지요. Вечером он проснулся, поднялся на кровлю дома, увидел, как женщина принимает ванну и так далее. Вы все сможете рассказать 그래서 мне. 그 여자를 데려다 동침해서 죄를 범한. Да, он привел ее к себе и спал с 그 여자 ней. 아기를 가졌습니다. Она стала беременной. 그래서 남편을 이제 하다 안 돼 죽입니다. Он хотел и убивает мужа ее. 그래 죄를 범하는 과정에 정확하게 차례차례로 과정이 있지요, 그죠? Шаг за шагом есть шаги, как он согрешил, правильно? 그러면 우리가 그 뒤에 이제 다윗에서 죄를 범했습니다. Давид таким образом согрешил. 근데 하나님의 선지자 나단이가 다윗을 책망합니다. Пришел пророк Нафан и начинает обличать Давида. 그러면 그 다음에 이제 나와야 할 게 뭡니까? Тогда что после этого должно быть? 다윗이 우리아의 아내와 죄를 짓고 Да, снова согрешил с женой 그 Ури. 남편을 죽이고 Давид убил ее мужа. 그런 죄를 사기 위해서 И для того, чтобы очистить эти грехи, 죄를 지을 때 이러한 과정을 통해 죄를 지었고 через вот такие процессы он совершил. 그리고 죄를 사함 받을 때 그 죄 사함 받기 이러한 과정을 통해 죄를 사함 받는다. 그렇게 나와야 했어. А для того, чтобы очистить этот грех, нужно вот это пройти, тогда он получит прощение грехов. Так должно быть. 여러분 그래야 죄를 이렇게 지었는데 이렇게 사함 받았다. Тогда, понимаете, тогда можно так сказать, вот сделал, поэтому согрешил, а вот через вот 나도 эти вещи 이렇게 оправдал. 죄를 지었는데 Я тоже вот так вот согрешил. 나도 이렇게 하면 죄를 사함 받겠구나. Значит, если я сделал вот так, тогда я тоже получу прощение грехов. 그렇게 돼 있어야 하는 거죠. Понимаете, вот так должно быть. 여러분 성경이 우리에게 너무 놀라운 이야기를 하는 Но 것이 Библия нам говорит очень удивительную вещь. 마지막에 나단 선자가 다윗을 책망하기를 Смотрите, пророк Нафан начал обличать 사무엘하 Давида. 12장 12절에 12 глава, 12 стих. 13 너는 은밀히 행하였으나 나는 이스라엘 무리 앞 백주의 일을 행하리라 하셨나이다. Ты сделал тайно, а я сделаю это пред всем Израилем и пред солнцем. 13절에 여러분 보세요. И посмотрите 13 стих. 다윗이 나단에게는 내가 여호와께 죄를 범하였노라 하매 И сказал Давид Нафану, согрешил я пред Господом. 나단이 다윗에게 대답하되 여호와께 당신의 죄를 사하시면 당신이 죽지 아니하려니와. И сказал Нафан Давиду, и Господь снял с тебя грех твой, ты не умрешь. 자, 여러분 우리가 여기서 정확하게 배워야 할 사실은 뭐냐면 Чему здесь мы должны обязательно научиться? 다윗이 죄를 범하는 과정이 있었습니다. Был процесс, через который Давид согрешил. 이러한 과정을 통해 죄를 범했어요. Через вот такие процессы Давид согрешил. 그 죄를 사함받을 때 이러한 과정을 통해 죄를 사함받는. И для того, чтобы получить прощение грехов, надо вот это пройти. 그러면 우리가 너무 쉽게 이해할 겁니다. Если было бы так написано, нам было бы очень легко понять. 그렇지 않겠습니까? Разве не так? 이렇게 죄가 사해졌다. Таким-то образом грехи были омыты. 근데 여러분 이 성경이 우리에게 얘기하는 건 뭐냐면 Но как нам объясняет Библия? 여러분 다윗 죄를 범하는 그 단계가 있고 죄를 범한 과정이 정확하게 나와 있는데 Пока Давид грешил, очень подробно, поэтапно, все подробно описывается. 근데 여러분 놀라운 죄를 사하는 과정이 성경 그 뒤에 분명히 나왔어야 한다는 거예요. И что касается прощения грехов, тоже Библия должна была описать. 근데 여러분 우리가 가진 이 성경은 Но это Библия, которую мы имеем. 성경에 뭐가 빠졌는지 Или, может, кто-то убрал отсюда. 여러분 성경을 기록하다 졸았는지 Или, может, когда писали, заснули. 그 성경 해놓은 그 종이를 잊어버렸던지 Может, утеряли источники, где было написано. 여러분 그런지 모르겠지만 성경에서 죄를 범한 과정이 정확히 나와 있는데 Я не знаю почему, но подробно написано, как согрешил Давид. 죄를 사함받는 과정은 전혀 나타나지 그냥 죄 사했다 그렇게 결론만 얘기하는 А что касается прощения грехов, просто Нафан говорит, снял с тебя Господь грех. 여러분 우리가 원하는 건 어떤 겁니까? Какого мы хотим? 이런 과정을 통해 죄를 지었고 Смотри, ты через такие вещи ты 이런 과정을 согрешил. 통해 죄를 사함받고 А через такие вещи ты получаешь прощение грехов. 그게 성경에 정확히 있으면 Если бы это было подробно в 나는 Библии, 이러한 죄를 지었으니까 я согрешил вот так. 이런 과정을 통해 죄를 사함받게 하면 Значит, 되겠구나. через такие вещи я смогу получить прощение грехов. 그래서 내가 이거 하면 되겠네. 요 정도 이것만 맞아 하면 되겠네. Значит, мне нужно сделать вот это, нужно вот это. 그래서 여러분 그런 과정을 통해 죄를 사함받을 수가 있다는 겁니다. И через такие процессы мы сможем получить прощение грехов. 근데 여러분 안타까운 건 죄를 범한 과정은 정확하게 놓여 Но, 있는데 к сожалению, очень подробно написано, как Давид согрешил. 죄가 사함을 받는 과정이 전혀 없다는 겁니다. А в вопросе, как он получает прощение грехов, здесь почти ничего не написано. 죄가 사함받는 전혀 없는 이게 이상하다는 거죠. И очень странно то, что здесь почти ничего не написано, как получает прощение 왜 грехов. 성경을 기록할 때 Почему, когда писали
читали 죄를 Библию, 범하는 과정이 있으면 죄를 사하는 과정도 나와야 하는데 если есть процесс, как он согрешил, значит, должен быть процесс, как получить прощение грехов. 죄를 범하는 과정은 있는데 Но есть подробный процесс, как он 죄를 согрешил. 사함받는 과정은 전혀 이야기를 하지 않죠. А почему они не подробно не писали, как получает прощение 그 грехов? 결과만 당신의 죄를 사했습니다. А просто результат говорит, Господь снял с тебя грех. 그러니까 그 과정을 내가 알면 내가 또 죄 사함 받을 수 있을 텐데 Если бы я знал процесс, я бы тоже мог получить прощение грехов. 왜 하나님께서 죄를 사함하는 과정을 이야기하지 않았죠? Но почему Господь Бог не рассказал, как мы получаем прощение грехов? 이제 사람들은 이제 그런 생각하게 될는지 모릅니다. Понимаете, может быть, люди таким образом думают. 그러나 여러분 하나님이 여기서 우리에게 가르쳐 주고 싶은 사실이 하나 있습니다. Но есть одна истина, которую Господь Бог хочет нам всем рассказать. 죄를 범한 우리가 죄를 범합니다. Мы согрешили. 그러나 죄를 사하는 과정은 Но что касается прощения грехов, 인간이 뭘 해서 죄를 사하는 게 없기 때문에 не человек должен что-то делать, чтобы получить прощение грехов. 그건 하나님이 하시는 일이기 때문에 Это должен Бог сделать. 만일에 거기에다 어떤 과정을 넣어놓으면 Если мы туда добавим какой-то процесс, 인간은 죄를 사함 받지만 자기가 죄를 사하려고 할 거라는 то 것입니다. человек не сможет получить прощение грехов, потому что сам будет что-то делать. 그래서 하나님이 그 과정을 죄를 지은 과정을 기록하듯이 죄를 사함 받는 걸 쭉 얘기해 놓는다면 Если бы Господь Бог подробно написал, как Давид согрешил, и потом как получил прощение грехов, 인간은 자기가 죄를 사함 받으려고 애를 쓸 거라는 거예요. тогда человек сам будет стараться получить прощение грехов. 그래서 하나님은 인간이 어떻게 무엇에 죄를 사함 받는 걸 알기를 원치 않았습니다. Поэтому Бог не хотел, чтобы люди знали, как надо сделать, чтобы получить прощение грехов. 그걸 알았다면 인간 자기 방법으로 죄를 사함 받으려 했기 때문에 Потому что если бы они знали, они бы сами старались получить прощение 여러분, грехов. 인간이 어떤 죄를 사함 받기 위해 한다면 Если человек должен что-то делать, чтобы получить прощение грехов, 절대로 인간은 완벽하게 할 수가 없는 겁니다. то он совершенным образом никогда человек не сможет сделать. 이사야 53장을 읽었습니다. Я прочитал 53 главу книги 그 Исаия. 6절에 뭐라고 기록되었냐면 Что написано в 6 стихе? 우리는 다 양 같아서 그릇행하 각기 제 길로 갔거늘 Все мы, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 и 담당시키셨다. Господь возложил на него грехи всех нас. 제가 그 이야기를 강하게 그 말씀 내 마음을 때렸습니다. Знаете, когда я это прочитал слово, это слово очень сильно ударило мою душу. 왜냐하면 저는 어릴 때부터 교회를 다니면서 Почему? С детства я ходил в церковь, 내가 내 죄를 고백하고 용서해 달라고 빌어야 죄가 사해지는 줄 알았어요. и я думал, что я должен просить Господа Бога, чтобы просил мои грехи, тогда Он простит мои грехи. 내가 내 죄를 사함하기 뭘 열심히 해야 할 줄 알았어요. Я думал, что я должен что-то делать, чтобы получить прощение грехов. 하나님이 우리 인간의 힘으로 죄를 사할 수 없기 때문에 Но поскольку люди не могут очистить свой грех, 그 아들 예수님을 보내서 우리 죄를 사하게 했습니다. Господь Бог послал своего Сына, чтобы очистить наши грехи. 예수님께서 이 땅에 오셔서 우리 죄를 사하는 일을 하셨는데 Иисус, придя на землю, Он сделал, чтобы очистить наши грехи. 그럼 우리의 죄를 예수님께 넘겨줘야 예수님이 우리 죄를 사하시죠. Но Иисус может очистить наши грехи, когда наши грехи будут переданы Ему. 근데 여러분 이사야 53장 6절을 이렇게 얘기하는 것은 И 53 глава книги Исаия 6 стих что нам говорит? 우리가 죄를 지었는데 Мы согрешили, 그 죄를 예수께 넘기는 일도 우리 보고 하지 말라는 겁니다. но перенести эти грехи Иисусу не мы должны делать. 만일 여러분 우리 죄가 뭐 5가지, 10가지 준다면 넘긴다면 가능할는지 모르겠어요. Допустим, если наших грехов было 10, 5, тогда это была возможность передать 만일 여러분 Иисусу. 우리가 우리 죄를 예수님께 넘긴다고 해봅시다. Но допустим, мы передаем наши грехи Иисусу. 몇만 가지, 뭐 몇십만 가지, 몇백만 가지 되는 죄를 Да, грехов, которые 10 тысяч, сотни тысяч, 저와 миллионы. 기억하고 완벽하게 넘길 수 있습니까? Можем ли мы все помнить и совершенным образом передать 우리가 죄를 Иисусу? 다 넘긴 한 가지만 남았대 그것 때문에 지옥 간다면 되겠습니까? Представляете, мы все передали, но одно забыли, из-за этого мы попадем в ад. 그렇기 때문에 여러분 우리의 죄를 우리가 예수님께 넘기는 그 자체도 잘못돼요. Именно поэтому даже то, что наши грехи мы передаем Иисусу, если мы сами делаем, это уже неправильно. 만약에 여러분이 여러분 죄를 예수님께 넘긴다면 Допустим, если вы передаете ваши грехи Иисусу, 절대로 완벽하게 넘길 사람 없습니다. то ни один из вас не сможет совершенным образом передать Иисусу ваши грехи. 하나님이 우리 죄를 예수님께 Но 넘긴다면 если Господь Бог будет передавать наши грехи Иисусу, 완벽하게 넘기실 겁니다. то Он совершенным образом передаст. 그래 여러분 이사야 53장에 하나님 우리에게 하시는 말씀이 Поэтому 53 глава книги Исаии, что Бог нам говорит? 우리 인간 너는 무슨 일이라도 정말 다 해도 좋아. Да все, что угодно ты можешь делать. 그러나 죄를 사하는 문제는 손대지 마. Но в вопросе прощения грехов ничего не 죄를 делай. 넘기는 일도 네가 넘겨 잘 못 넘겨. Даже ты не сможешь передать твои грехи. 내가 네 죄를 예수님께 넘길게. Я передам твои грехи Иисусу. 그래서 여러분 우리가 죄를 넘기기 전에 И прежде чем мы возложили наши грехи Иисусу, 하나님께서 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨다. Господь возложил на Него грехи всех нас. 나는 정말 어릴 때 내 죄를 내가 예수님께 담당시 맡아달라고 기도하고 용서해달라고 기도했어. Знаете, в детстве, когда я ходил в церковь, я молился, чтобы Бог Иисус снял мои грехи. Я пытался возложить на 난 Него. 그래서 되어지는 줄 알았습니다. И я думал, что таким образом 근데 получится. 우리 죄를 예수님께 넘기는 그것도
우리가 하지 않고 하나님이 하셔야 했다. Но в вопросе даже возложить грехи наши Иисусу не мы должны были делать, а 그래서 Бог. 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨다. И Господь возложил на Него грехи всех нас. 그 예수님이 정말 우리의 죄를 넘기는 그 일을 하나님이 넘겼기 때문에 То есть возложение грехов не мы сделали, а Господь сделал. 이사야 53장 6절은 Поэтому 53 глава книги Исаия 6 стих 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘 говорит, что все мы, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. 여호와께서는 우리 무리의 죄를 그에게 담당시키셨다. И Господь возложил на Него грехи всех нас. 그래서 그때 우리 죄를 예수님께 하나님이 넘겼기 때문에 Господь возложил на Иисуса наши грехи. 이제 우리의 죄가 어떤 죄든지 불문하고 손끝만한 것도 우리에 있지 않고 하나님께로 넘어갔다는 것입니다. Поэтому не важно, какой у нас грех, даже каплю греха, все Господь Бог возложил Иисусу. 다만 우리 기억에 남아 있었는지 Но, 모르지만 может быть, просто в нашей памяти остались грехи. 내가 그 기억을 하고 있었는지 몰라도 Может быть, я помню мой грех. 실제로 성경을 보면 우리 죄는 예수님께 있지 우리에게 있지 않다는 겁니다. Но если мы посмотрим Слово Библии, то Слово говорит, что наши грехи не у нас, а у Иисуса. 이미 여러분 죄가 예수님께 건너갔는데 Потому что уже Господь возложил наши грехи Иисусу. 죄를 사하는 재료는 죄지요. Понимаете, чтобы очистить грех, это надо грех очистить. 그 죄가 예수님께 건너갔기 때문에 Понимаете, эти грехи были переданы Иисусу. 실제로 우리는 죄를 위해서 할 만한 아무 할 일이 없다는 겁니다. Поэтому нам уже ничего не надо делать, чтобы получить прощение грехов. 그래서 여러분 우리가 그 다음부터 되어진 죄에 관한 모든 일은 하나님이나 예수님이 해야 하지 우리가 할 일이 아닙니다. Поэтому все, что касается греха, не мы должны делать, а Бог и Иисус. 예레미야 31장 34절 후반절에 보면 Если посмотреть 31 главу книгу Иеремии, 내가 그들의 죄악을 사하고 написано, беззаконие их я прощу, 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. и грехов их не воспомяну более. 나 여호와의 말이니라. Так говорит я Господь. 여러분 거기도 내가 그들의 죄악을 사하고 То есть я очищу их беззаконие, 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. и грехов их не воспомяну более. 나 여호와의 말이니라. Так говорит Господь Бог. 하나님이 그렇게 말씀을 하신 겁니다. Понимаете, так Бог сказал нам. 그럼 얼마나 귀하고 놀라운 일인지 모릅니다. Да, это действительно драгоценное слово. 그렇기 때문에 죄를 사하는 그 과정은 Поэтому процесс, как мы получаем прощение грехов, 그 과정은 죄를 넘어오는 것부터 우리가 죄를 범하는 데까지 우리가 하고 понимаете, до того, как мы согрешили, делаем мы. 그 다음에 죄를 사하는 과정은 А процесс получения прощения 그 грехов, 죄를 예수님께 넘기고 передать наши грехи Иисусу, 모든 과정이 하나님에 의해서 예수님에서 되어지기 때문에 все процессы происходят через Бога, через Иисуса. 그래서 여러분 다윗이 제사함 받는 이야기에서 Поэтому вы рассказываете, как Давид получает прощение грехов. 죄를 범하는 과정은 자세히 이야기되어 있지만 Очень подробно написано, как Давид согрешил. 죄를 사함 받는 과정은 전혀 나타내지 않았어요. Но ничего не написано, как Давид получил прощение грехов. 혹시 우리가 막 그렇게 하려고 설칠까 봐. Потому что Бог боится, что мы сами что-то будем стараться делать 그거 снова. 너는 죄를 짓기만 해. Бог говорит, вы просто грешите, 사는 건 내가 할게. а я буду прощать ваши грехи. 너희들은 잘 못해. Вы не умеете. 사기는 내가 할게. Я буду очищать ваши грехи. 엄마가 어린아이들 그렇지요. Например, вот дети и мама так 그래서 поступают. 옷 더럽히기만 해. Мама говорит, дети, ладно, пачкайте вашу одежду. 세탁은 내가 할게. А стирать вещи буду я. 다림질은 내가 할게. Гладить буду я. 그래도 어린아이 보고 다림질을 시키지 않잖아요. Никто же из родителей не будет поручать детям 어린아이를 гладить. 세탁을 시키지 않잖아요. Никто же детей не будет заставлять стирать 똑같은 вещи. 과정입니다. То же самое. 그래서 여러분 우리가 사무엘사 11장 12장에서 Поэтому в 11 и 12 главе 2 царств 하나님은 어떻게 죄가 사해지는 그걸 우리에게 가르쳐 주고 싶었습니다. Господь бы хотел показать, как мы получаем прощение грехов. 그래서 다윗이 죄를 범하니 차근차근히 하나님은 기록해 놓았어요. Поэтому Господь Бог очень спокойно, подробно описал, как Давид 그 согрешил. 다윗이 죄를 범하는 그 이야기 차근차근히 기록되면서 И подробно описал, как Давид согрешил. 다윗이 이제 죄를 범한 과정이 딱 끝났습니다. Закончился процесс согрешения Давида. 그 다음에 이제 하는 일이 뭐냐면 Что потом Господь Бог делает? 하나님이 선지자 나단을 보내서 Господь Бог посылает пророка 죄를 Нафана 사하는 이야기가 и 나오는데 рассказывается о прощении грехов. 나단이 다윗에게 한 이야기가 무슨 얘기입니까? А что говорит Нафан Давиду? 당신의 죄가 사해졌다. Да, и Господь снял с тебя грехи твои. 누가? Кто снял? 여호와께서 당신의 죄를 사하셨다. Господь снял с тебя грех твой. 그 죄를 사는 과정에서 인간이 해야 할 일이 하나도 없도록 만든다. Чтобы снять грех, даже человеку ничего не нужно делать. 죄를 사는 과정 인간이 손을 대면 안 되게 돼 있어. В вопросе греха человек не должен даже 그래서 прикасаться. 하나님은 인간에게 어떻게 죄를 사함받는지 보여주질 않았습니다. Поэтому Бог не описал, как получать прощение грехов. 그 이야기 하지 않았지만 예수님 십자가 이야기가 나오고 Хотя он об этом не рассказал, но рассказывается потом, как
как умер Иисус на 그 кресте. 피로 말미암아 우리 죄가 사해지기 때문에 И этой кровью мы получаем прощение грехов. 죄를 사는 일은 어떤 일이든지 간에 우리 인간이 하지 아니하고 하나님이 하시고 예수님이 하시는 것입니다. Поэтому, чтобы очиститься от греха, не мы должны делать, а Иисус, Бог должен сделать. 만일에 여러분 예수님 우리 죄를 사하셨다면 Допустим, если Иисус очистил наши грехи, 완벽하게 사하십니다. то Он совершенным образом очистил. 만일에 하나님 우리 죄를 해결하신다면 Если Бог решает вопрос греха, 완벽하게 하십니다. совершенным образом Он решает. 순자 나다는 다윗에게 말하기를 Пророк Нафан сказал Давиду, 당신이 그렇게 죄를 지었습니까? да, ты вот так согрешил. 그러면 하나님이 이렇게 당신이 죄를 사했습니다. Это Господь вот так очистил твои грехи. 그러면서 나단 선지자 다윗에게 그 이야기를 하는 것입니다. Понимаете, Давиду Нафан так сказал. 어떻게 죄가 사해진지를 이야기한다는 것입니다. Да, рассказывает, как очищаются твои грехи. 그래서 그날 다윗은 죄에서 사함받는 이야기가 있습니다. И здесь рассказывается, как Давид получил прощение грехов. 여러분 우리가 죄를 짓긴 짓지만 우리는 살 만한 능력이 없습니다. Мы грешим, но у нас нет сил, чтобы очистить наш грех. 많은 사람들은 예수 십자가에 못 박혀 죽었지만 우리 죄가 아직 남아있다고 생각합니다. Хотя Иисус умер на кресте, но многие люди считают, что их грех остался. 그러면 예수님의 십자가를 완벽한 십자가로 보지 않습니다. Эти люди не считают крест Иисуса Христа совершенным 예수 крестом. 십자가에 못 박혀 죽었지 우리 죄는 그냥 남아있다 덜 사했다고 Они 생각합니다. думают, что Иисус умер за наши грехи, но наши грехи еще остались. 더 악한 건 자기가 죄를 살려고 애쓴다는 것입니다. А что злее, это то, что они сами пытаются очиститься от 예수님 греха. 십자가에 못 박혀 죽으면 다 못 사는 죄를 내가 사한다면 내가 예수님보다 훨씬 능력 있는 사람이 된다는 건데 Если Иисус, умирая на кресте, не смог очистить мои грехи, а я стараюсь очистить мой грех, это значит, что я сильнее, чем 말할 Иисус. 수 없이 교만한 것이 아닐 수 없습니다. Это действительно очень высокомерная душа. 우리는 죄를 지었습니다. Мы согрешили, 우리가 사할 수 없습니다. и мы не можем очистить наш грех. 예수님이 사하시고 하나님이 하십니다. Иисус, Бог должен очистить наш грех. 하나님이 우리 죄를 살 때 완벽하게 사하시지. И Господь Бог, когда очищает наш грех, Он совершенным образом 이거는 очищает. 대충 사하지 않는다는 걸 알아야 합니다. Он не очищает наш грех, как попало. 그래서 우리는 하나님 우리 죄를 살 때 완벽하게 사하신 그것을 믿음으로 받아들여야 하는 것입니다. И мы должны верой принять то, что Господь Бог совершенным образом очистил наши грехи. 우리가 해야 할 일은 그 사실을 믿는 거에 아무것도 없습니다. Кроме того, чтобы веровать в это, в 아, нашу 내 죄가 душу. 사해졌다고 기록했네. Да, Библия говорит, Господь снял с меня грехи. 나단 선지자가 내 죄가 사했다고 말했어. Пророк Нафан говорит, что Господь снял с меня грехи. 나 이제 자유야. Значит, я свободен. 그렇게 다윗이 죄 사함을 받았습니다. Так Давид получил прощение грехов. 감사합니다. Спасибо.